Привет, друзья! Вы на канале Кнопочка Вика. Мы продолжаем знакомиться с моими любимыми книжками. Вот такая вот у меня еще книжка есть, но она не совсем для детей. Но мне она очень нравится. Мне ее подарила бабушка Валя. Эта книжка мне очень нравится, потому что я хочу стать врачом. Сейчас я вам покажу, что внутри в этой книжке. Так, это белое, это какая-то картинка ученого. Сейчас выпадет. Это просто начало. Это, не знаю, что. Читай. Клетка. Это нельзя смотреть. Смотрите. Я боюсь. Она меня смотрит. А это наши руки. Это нога нас. Это нога для взрослых и для детей. Это она выглядит внизу. Так. Это еще наши черепа. Из чего состоят кости. А это что? Это мышцы, тела человека. Мышцы человека. Это наши кишки, из чего мы как ем ужас. Это наши печень. Они нам помогают дышать. Нет, печень, она забирает в себя все плохое, что попадает в организм. Да, вот тут вот. А полностью она перерабатывает все. Полностью. Это еще какие-то. Это мы уже видели. Другая книжка, которая была чуть-чуть такая потолще. Вот это наше сердце, которое очень нас важно. Она помогает, работать с нашим организмом, чтобы мы были здоровы, здоровы. Вот это наше ухо, которое внутри, наша улитка, которая помогает нам слушать. Вот это вот ухо наше взрослое. Сейчас я вам покажу что-то интересное. Это мое любимое занятие. Я мечтаю стать доктором, который будет ездить в животики и ожидать яичек. Вот он сначала становится таким маленьким, потом таким начинает, потом у него появились ножки, потом голова. Потом он стал вот таким вот, потом таким. Это худенький, смешной. Это толстенький, это большой. Этот животчик показано, как внутри нашего живота у взрослых показано, как там ребеночек рождается. Вот этот похож на динозаврика. Смотрите, это вот у него колючкой, как он защищается. Это маленький хвостик. Вот эта книжка по пиратов. Там показано, как жили пираты, что они ели. Так, что пили, да? Пили. Как добывали сокровища. Да, тяжело она. Вот это как они ездили. Там еще какие-то палочки есть. Так, это рассказы. Очень красивая оформлена книжка, да? Да, и такие буквы ровные, не как у меня в школе. Вот пираты. Это... Как они грабили разные корабли, да? Да, и... смотри, мяч! Угу. Я хотела в магазине мяч. Это... Главный пират. Главный пират Дундук. Карты, где спрятаны сокровища. Так, мы живем вот тут. Хорошо. Сражение. Это что, злой?
Не знаю. Когда начнем читать, узнаем. Я очень хочу другую книжку. Смотри, Настоящая карта сокровищ. Так, значит, они тут находятся и им передают вот это. Вот такая вот интересная книжка о пиратах. О, моя любимая, наконец-то. А сейчас вы увидите что-то клевое. И баба нет его. Ух ты. Это про что книжка? О привидении. Ты не боишься привидений? Я хочу почитать все. Только утром. А ночью я и так смотрю всякие страшилки там, но не верю их. Потом боюсь. Так. О, смотри. В этой книжке рассказывается о разных привидениях со всего мира. Да, они что, у нас есть? Ну, не знаю. Смотри, Может, и какое. есть каких-нибудь заброшенных. Это что такое? Это привидение. Только Банк с привидениями. Это дом графа Лемуса. Лемуса. Да, здесь о всех-всех привидениях, случаях, когда люди встречали привидений, О, рассказывает. а это Мы что? с тобой скоро начнем ее читать. Да. Да. Так когда читаем для животных. Хорошо. А Смотри, это... скелет. Ой, ужас какой. Йоху. Тебе не страшно? Да, немножко нервничал. А ты любишь привидений? Это папа любит, а я не очень. Я очень люблю, что я люблю? Троллей, да? Ой, еще вот эту книжку мы уже с мамой прочитали. Но она мне очень сильно понравилась. Сейчас вы сами напугаетесь, кто там живет. Что в этой книжке? В этой книжке рассказывается о хищных животных. Да, как лапы, как крысы болеют. А сейчас я найду вам это не надо, это не то. Сейчас посмотрю. Здесь, скажи, нам нравится то, что в этой книжке показаны лапы в полный размер. Вот это лапа белого медведя. Она на самом деле такого размера. Да, вот, смотрите. Да. Как моя. Ну, Так, пока что там еще. о, Это кто такой? Это пума, да? Пума. А смотри-ка. А это кто? Это... Ну-ка, читай. Сейчас. Росомаха. Росомаха. И вот она показана здесь на картинке в масштабе 1:1. Вот смотрите, она даже меньше, чем моя. Но она такая величина у него, у этого животного. Да. Кто здесь еще есть? Еще. Смотрите. Кто это? Гепард. Нет, это леопард. А вот тут спрятался маленький кабан, который съели. И даже не пожелали богатеет, даже без зубов. А кто его съел? Кабанчика. Длинная змея. Как ее зовут? Зеленая анаконда. Почему ее зовут зеленая? Не зеленая анаконда. Зеленая Вот какая вот она на самом деле вот таких вот размеров. вот такого размера. Следующая книжка, которую мы читаем, но никак не можем. Ну почему-то. Как она называется? Акулы. Почитай внимательно. Акулы. А я думала, почему там может акула? В этой книжке рассказано о морских обитателях. Это змея. И тоже они нарисованы масштаб 1:1. Да. Такие, которые на самом деле находятся в величину такой. Да. Так. Сейчас испугаюсь. Ой. Это настоящая акула, показана в свою величину. Да. Вот, смотрите, если я и на нее лягу, вот смотрите. Она тебя проглотит. Да? Вот смотрите.
Да, ты почти влезла к ней в рот. Только ноги не здесь. А это рыба пила, сейчас вы испугаетесь. Коза страх. Мне больше ее коза интересует. Так, это что? Это то, чем дышит акула. Это что? О, это какие-то царапки. Что это еще? Да, это... Кто это у нас? Рыба-гадюка. И, ой, смотрите, это моя рука. Да. Перевернутая. Ой. А это кальмар. Кальмар. Да. Смотрите, какие у него колючие щупальца. М. А это антарктическое. Фантастическая. Фантастическое животное, которое называется кракен. Да, это в «Пиратах Карибского моря» он был. Смотрите. А меня уже, я боюсь даже на него. Последняя книжка на сегодня это про насекомых. Ну, клади. Это кто? Бабочка, да, листай. А это гусеница. Всякие гусенички здесь показаны. Смотрите. Очень красивые и яркие фотографии, да? Да, мне та какая-то челка. Угу. Пчелка, а не челка. Ой, это кто? Это богомолы. Богомолы. Да, вот они показаны тоже. Супер масштаб. Их тут увеличили и показывают, как они выглядят. Муха. Мне ее не нравятся. Вот эти вот глаза, они такие страшные, большие. Так, а дальше что это? Пауки. Маме не нравится. Фу. Ой, да, мама боится Все, пауков. я не хочу смотреть, а то у меня потом сон перестоит хороший. А это опять какая-то пчелка. Это у нас, ну-ка, дай почитаю. Какой-то жук. Не вижу названия. Давай дальше. Так, Кузнечики. кузнечик и еще одни бабки. Вот это мотыльки. Мотыльки. Какой красивый мотылек. Да, мне тоже нравится. Мне больше нравятся бабочки, чем эти пауки. И все, последняя книжка. И если вам понравились наши книжки, ставьте лайк и подписывайтесь на канал Кнопочка Вика. Всем пока! Пока-пока!